То, як відводяться, які цільове призначення, як лице і все остальне. Тому я виношу пропозицію, ставлю питання на голосування. Так. Це житлова, громадська і комерційна забудова. Це не змішаного використання. По генеральному плану, так? Мы только что сказали, что по генеральному плану нет, поэтому не мы вносим изменения. Федор Федорович, только что это там просто говорили. Генеральный план нет. Це знаходиться там же, тільки йде людина тільки що розказав. План... По сусідству, сусідня земельна ділянка з кіностудії. Покажіть на карті таку подходу. Де вона знаходиться? Конкретно. Її власника немає. 20 гектаров леса. 20 гектаров леса. Вот сейчас вот это должны решать, чтобы уничтожить 20 гектаров леса. 20, 20. Нам, нам уже надоело, уже, уже территория разбазарена, по что вся территория разбазарена, уже мы в лес, уже на святую святую идем. Ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб врахувати пропозиції, власне тільки земельні ділянки згідно тих цільових призначень, які знаходяться у їхній державних актах на право власності? Хто за? Я не вижу нікакого лісу. Товарищи, у кого есть аппарат, у кого есть фотографии, пожалуйста, сфотографируйте эти руки поднятые. Я их опубликую в газете под заголовком. Вам не Кто может сфотографировать эти руки? Меня фотографируют. Кто устремился? Кто земля? земля? И кто строит? И еще не понятно.

Что сейчас вот эти члены комиссии, которые собрала влада наша, именно из тех же депутатов, которые деребанили землю раньше по выбору, это те же самые сейчас и голосуют. Я не считаю вот эту комиссию. это комиссией. База. Это базар. Иван можете выйти членов комиссии. Если вы не считаете, что она работает. Смотрите, на сессии они голосуют за Дерибан, в комиссиях опять они голосуют. Опять же, на земельные комиссии на там, там за Дерибан голосуют. И те же самые сейчас, когда громадская комиссия должна быть, громадская, а они забили этими депутатами продажными. И продолжается тот же самый деребан. Вот посмотрите, 20 гектаров леса уже раздеребанило. Вот сейчас. Це від житлової та громадської доволі. Вони строю вдовол, є стежіть, а 400 обнічникають і строю, коли вже на її Вам все мало і мало. Є представник салференка, він може відповісти, що він хоче побудувати там, де в нього земельний яка відведена для центру. Так і вона перестарати, так теж більше нічого вам не надо.

возможно да, построить да, рынок, которого открытый который выглядит ну, практически уже не нет рынка, ни какого, ни какого. будем, будем вовремя. над этим тоже думать. А кто туда пойдет? Ну, машины ходят. Потому что, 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 что люди на, на дороге торгуют, а им не положено. А всем нас куда смотрят? Будем учитывать, будем прислушиваться к вашему мнению. Сколько этажей и сколько квартир на еще. будет разрабатывать. Нет, там думаете. У меня по участвуете я думаю, это же 9. сколько квартир? Еще не считали, не проектировали. Есть команда людей, что работает, занимается вращение. 25, 0,25 грамм и 0.53 ну и все. И Понятно по ТБН, сколько в квартире, это можете построить. вам что... вопрос, какой какой еще? вопрос, а вопрос какой какой такой еще, когда у вас социальное да, Я же говорю, мы слушаем все это никто не будет. Ну, допустим, мы можем... Это все забудется. Построят там какое-то э помещение, скажем это, это частный, где сами. И на суток, вы на 25 соток, вы на 25, суток, вы на 25 собираетесь жилой дом построить и какой-то, и какой-то пожар? Я не знаю, может быть, так будет Я вам объясняю, и вот посмотрите, это открытый обман. Нас хотят сейчас обдурить. И вы посмотрите, как эти депутаты будут голосовать. Они все будут, эти провладные депутаты, все будут поднимать руку. Поэтому я прошу, прошу, не фотографируйте руки. Сядьте на место, пожалуйста. Сядьте на место, не надо никого обзывать. Так оно есть. Все. Раз с вами. на Хотелось бы построить большой бизнес-клуб. Восьмом году был кризис финансовый, вы знаете. Потом была нестабильная ситуация. Сейчас есть возможность после. Если вы порешаете мимо, там вообще пустые, там глина, Там нет клина, там леса. Там есть, а как, да, Зачем пустые Там как, молодые, а Там молодые Там были дикие он, дороги. Там, были. там нет а на сосед не сосед не И, Этот участок на третий леса. Это за земельным участком, да, который торгует за форумом а развивалась ситуация. Есть там? Нет. нет. Есть. Ну как там нет? Да, там да, там, да, там, да, там да. какие-то там памятники. Это, это памятниками торгуют отдельно. Это не они. то Романенко. ЧП романента торгуют памятниками. Памятник. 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 У них то о У, У этих собственность. И они же. выкупили земельный участок. Я вам сейчас рассчитаю. Две тысячи пятьсот квадратных метров. Две тысячи пятьсот квадратных метров. Разделите это на шестнадцать. И у вас получится количество жителей, сколько вы там можете. И потом и делите на квартиры, и у вас там получится дом на 25 соток, получится дом на каких-то, ну не знаю, наверное, 100, 120 жителей. 2, 5, разделите 20, на коэффициент, коэффициент на 3, и это получится то, квартира... 40 квартир. Без детального плана нельзя ничего строить, нельзя ничего делать. Мы только предварительно вносим изменения в план зонирования. Любая территория, которая может быть рассмотрена как застойку, по какому-либо целевому назначению без детального плана строить нельзя. Все, что у нас где-то стоит без детального плана, это все неправильно как ваши люди, как ваши люди будут ходить в больницу? Есть расстояние от, жилого, от жилой застройки. Каким образом они в больнице? Это 700 метров. Как они будут ходить в детский сад? Это 400 метров. Сколько? Как, сколько? Вы нам, вы нам пришли сюда. Я хочу... Жить. То есть вы хотите обогатиться. Вы так же, как обогащались и раньше, все застройщики. Вам нужны деньги заработать. Так вы нам объясните, что вы хотите для города, конкретно для города. Все, я здесь говорю, города купил, города уже все заплатил. Вы сказали, какой-то там детский сад, какая-то там. Ні, не вони Я не Я ніскуда дуже раді нічого. Замість дали, не важко це строїти. Самі школу подумали, обет, всіх не нападається. Тепер чотири дома по 800 святів. Не поставить. Самі думали, школу давали. Ні. У мене вопрос, у вас по плану. Нам Я атріал не бере. У мене нету там плану нічого. Thank you.